Здравствуйте. Новое слово или другое слово, которое я хотел объяснить, это слово ветер. В нем тоже заложен смысл, уже известный. Веет и трет. Именно так его использовали наши предки. Они прививали зерно, и использовали этот же ветер в мельницах для привода этих жерновов, которые терли и превращали в пыль эту самую пшеницу. Больше чем уверен, что много других значений слова ветра. Это просто одно из тех, которым мы пользуемся. Сам ветер имеет очень многозначительное это слово. Именно в центральной полосе или вот на Урале ветер никто никогда не жалует. Ветер, он дует, от него холодно, продувает. У человека связаны с ним отрицательные эмоции. Но на самом деле ветер приносит человеку тепло. Именно выдавливая холодные массы, он приносит тепло. И также, когда наступает зима, он также тоже приносит, но уже другую, соответственно, температуру. Ветер является как стержневым, закаливающим орудием для природы. Именно ветер испытывает на прочность все живое на нашей земле. Начиная от травинок, он их прижимает, они тянутся все равно к солнцу. Вырабатывают в ней гибкость. Деревья. Именно деревья, которые росли на краю опушки, на краю леса, именно они самые крепкие и самые выдерживают натиски огромных порывов ветра и не ломаются деревья. Также ветер для человека является то, что тренирующим, но усиливающим его, проверяющим на прочность. Мы этого не замечаем, но на самом деле идти против ветра, идти против каких-то препятствий, это закаливает наш характер и делает нас сильнее. Поэтому ветер такое выражение, такое слово, которое не видно, его нельзя потрогать. Его можно чувствовать лицом, спиной. Этот воздух, который толкает и меняет очень много чего на нашей земле. Всего доброго. Рад был вам это сообщить. До свидания.